Через Павловскую поеду. Товарища моего, наверное, знают многие, кто смотрит меня. Друзья мои. Павловские. Димон. Упал, пятки сломал. Один говорит, надо операцию делать, а другая вообще чуть получше. Вот я думаю, надо когда я потом буду проезжать, не знаю, он в больнице. Сейчас как раз заеду. Если бы меня не задержали без этими документами, я уже пораньше бы заехал. Сейчас уже без 28. Ну, сказал до 9, типа, можно. До 9, если можно, я успеваю через минут 20. Навестить хочу. Вот такие дела. Коллега наш. Тузик стоит. Все едут объезд. Ай, какие тут ямы вообще, ужас. Страшные. Ох, ё-моё. И никто не хочет их делать. Тонарщики все время куда-то летят. Павловская станица. Вот там магазин. Остановиться рядом не получается. У нас пустыми руками не ходят. Надо витаминчики взять, чтобы побыстрее выздоровел. Все, взял. Вода, сок, абрикос, яблоки, апельсины, пряники, кекс. Ну, такое взял. Где-то здесь у них больница. Въезд на территорию по пропускам. Где-то здесь он должен быть. Ты уже встречаешь? А что, сюда можно выходить тебе? Сюда можно выходить? Да. Курить приезжаю. Здорово. Здорово. Бляха-муха, а? Ой, да. Тут кровь даже, что ли? Не пойму. Ну это йодом, не вот эти там водянки полопались. Короче, на это на трубу садись. А. И что говорят? То ждали, пока сойдет вот эта опухоль, да? Ага. Мне надо было вот лежать на кровати. И Офигеть, тут я все. там, короче, лежу Да, на я кровати, у меня понял, нога понял. вот так. Ну и это, и это. И чтобы спал отек, ну, чтобы делать операцию, надо, чтобы спал отек, короче. И этот, отек-то начал спадать, но у меня вчера, позавчера, выскочили вот такие вот, ну, водянки, понял, да? Теперь, говорит, ну, такое тоже бывает. Теперь, говорит, нельзя делать, пока эти водянки не сойдут. Именно на этой ноге, где надо делать операцию. А чтобы они сошли, это сказали еще 7-10 дней. А на этой ноге был открытый перелом. Тут получилось кость, короче, сломалась, порвала, короче, кожу и стала на место. Офигеть. А тут что-то там раздроблено, пятка. Короче, надолго. Ну да. Тузыки здесь охраняют. Поехал я в Краснодар. Что сказать? Берегите себя. Здоровье — это очень сильно важный момент. Фух. Как бывает, вот работаешь, берешь отпуск. И в этот отпуск ты не отдыхаешь, ты идешь на стройки, чтобы заработать еще денег. Большинство вот так вот делают.
Упал он, упал, говорит, вот так вот пятки разбил. Одну, говорит, операцию надо делать, вот, пока этот ноги опухшие, говорит, ничего не делают. Когда все пройдет, тогда операция будет. Но пятки очень долго заживают. У меня нога, я лежал открытым переломом 22 дня. Потом еще в гипсе. Ну, в общем, все, наверное, месяца 3. А пятки, если тем более так, это вообще очень надолго. Полгода, наверное, точно. Хотя бы, думаешь, хотя бы хоть одна нога, да, была бы. А так на костылях он ходить мог бы. А сейчас даже ходить не может. Фух. Если кто-то из вас хотел купить витаминчики и находитесь далеко, внизу номер карточки оставлю. Если будет желание, конечно, на витаминчики. А так, всем удачи, всем здоровья. Не болейте, берегите себя. Вот, Мартан догнал. Говорит, топливо куплю. А я не слышу, думаю, продаешь, что ли? Я говорю, что продаешь? И говорит, да, заехал. А что нормально? На инвалидном коляске сидит. Не может ходить теперь. А если за пятки, да, это надолго уже. Так как минимум месяц будет у него ходить. Полгода сказали, полгода. Один там, короче, одна нога под операцию вообще. А, даже так, нифига себе. Да, там печально все. На Газпром заедем, хоть салам кинем. До Краснодара тут чуть-чуть осталось. Вы ушли с маршрута. Никуда я не ушел, я здесь. Ну, погнали. Теперь до Краснодара. Лента 24 Поверните на 7. во двор, а затем поверните направо. Здесь переночую, утром поеду разгружаться. Все спят, наверное, газелисты. А, нет, там кто-то только подъехал. Всем утро доброе. Жара начинается в Краснодаре. Умылся, сейчас масло проверю. Сейчас посмотрим, что тут камень говорит. Антифриз нормально. Уровень максимум. Значит, немного масла ушло тогда. Поехала я выгружаться. Сколько здесь? 19 минут мне ехать. В Краснодаре, походу, будет сегодня жара. Утром сразу вот перепекает.
Что-то на дороге прям стал. Я через рынок надо мне туда на развязку. И потом в ту сторону. Поселок Индустриальный. Что там происходит? Не пойму. Очередь, что ли? Там легковая уже ждет. Что ты там проезжаешь? Проехал. Через рынок интересно, получится проехать? Вот и заехал на рынок. Главное сейчас проехать здесь. Ох, ничего себе, ничего себе. Это что такое? Через 200 метров поверните направо, А. и затем крутой поворот направо. Арбуз до потолка загружен. Выехал я из рынка. Конечно, там миллиметраж. Ну, повезло. Поселок Индустриальный. Сейчас посмотрим, как они меня быстро выгрузят или не быстро. Фуры тут стоят. Ай, красавчик, красавчик. Хотела ему уступить здесь, заскочить за фуру. Он первый заскочил. От души тебя. С 9 работают. Ну, минут 40 придется подождать. Груз привез. Проходи туда. Заезжайте, говорит, будем разгружать вас. Ну, отлично, отлично. Тут будут разгружать. О, разгрузка пошла. Поеду я заниматься своими делами. Если бы я за фурой попал бы, вот это было бы не очень хорошо. А так быстро выгрузили меня. Да, на газели вон ремень торчит. Пробка. Сейчас надо ему сказать, что у него ремень торчит. Сейчас зацепит кого-нибудь. Да, говорю, у вас стяжка висит, бля, поправьте.
москвичи это или краснодарские ребята. Тут кого только нету. Тут и Ставропольский вон, и Крым, и это, наверное, местный краснодарский. Такая зелька на аварийках стоит. Пробки толкаемся, ну потихонечку идет. На Тюляево еду, Тюляево. Кое-что из ковров надо мне доделать. Сейчас к ребятам заеду, сделают. Что место бы найти мне стать. Вот тут, ну как-то вот тут, наверное, придется. Может, тот уедет. Газель, если проехала, я думаю, все проедут. Зеркала сейчас сложу. Что я хочу сделать, это вот это момент. Надо как-то подогнать его, нормально сделать. Открутил, снял. Отдал. Вроде никому не мешаю. Вот так вот все. Все закрыто. Поднимаешь сиденье. Здесь тоже все закрыто вот так. С этой стороны вот так вот получилось. Нормально. Вот это зимние ковры. Когда дождь, грязь будет осенью, как раз такие заказал, так будут они. Это летний вариант. Быстро, четко сделали. Ребятам спасибо. Я поехал сейчас к Стасу. Час показывают ехать до него. Через час буду. Целый час добираться. Ё-моё. Солярий, смотрите, какой стоит. Наверху непонятно, что закрепил. Антенны столько что. Еще 32 минуты мне ехать. Почти приехал я. Везде пробки, везде. Пасхальная 1. Адрес у Стаса. Коробки стоят. Мерсовские коробки. Кстати, скоро будет розыгрыш. Будем разыгрывать коробку мерседесовскую под установку, под ключ. Ну и не только коробка, будет еще кое-что. Вот такой комплект сцепления тоже будем разыгрывать на Газель. Будет мощное сцепление у вас. Смотри, да что за Волга здесь стоит. Старая. Аптечка. Походу родная аптечка. Салон. Велюр, походу. Весла. Шик. О, вот эту штучку, помните, да, надо нажимать
чтобы открылось. А, еще здесь. Это чтобы не воровали. А то можно и так открыть его. Проволокой как-то открывали. Блин, вот это все старинное. Вот какой-то класс вообще. Ох, нифига себе. О, ё... Что это такое? Регулировку сидения чуть не убила меня. Ремни. Ремни даже есть. Чук. Пип-пип. Спидометр. Магнитофон, смотри, да, что за магнитофон? Радио здесь. Магнитофон, печка. Там, смотрите, как все блестит. Зеркало. Это зеркало стопудово. Блин, прикольно вообще. Вот это сзади старинные такие эти динамики. Может, кто-то знает их название. Самые лучшие, походу. Здесь, смотри, да. Кассетница. Руки вверх здесь. Вообще, здесь еще какие-то 90-х. Владимир Высоцкий или кто там. Отсюда вот печка дует. Хром. Вот это хром. Видите какой? Не ржавеет, ничего. Не то, что сейчас, которые делают хром. Какого года машина, я не знаю, но все блестит. Ручки, все блестит. Здесь еще вот легендарный мотор карбюраторный. 4216. Зато смотрите, какой радиатор стоит. Большой вот такой. Медный. А походу коробки, наверное, хана. Здесь все целое, вообще ничего не ржавое. Антенна. Класс. Все, процесс пошел. Люфт какой-то есть чуть-чуть. Вот такое масло залили мне сейчас в редуктор. Мануал. Все, собрали. Масло залили, все собрали. Сейчас поеду прокачусь. Единственное, что было, люфт чуть-чуть был. Сейчас проверим. Выеду и проверю. Стук есть, все равно есть. Прям когда медленно едешь, вот такой туп, туп, туп. Такой есть стук. В редукторе, если раньше был стук, сейчас вообще нету. Сейчас подняли машину, тишина, никакого шума, никакого стука нету. Но колеса с дисками какие-то подозрительные. Не знаю, с правой стороны прям, ну, надо снимать и на балансире их таскать. Что-то походу, когда яму, может, поймал, может что-то, ну, походу вот колеса. Или диск, или колесо какое-то. Остается только это и все. Потому что в редукторе визуально, когда сняли, посмотрели, ничего нет. Все четко. Ну, чуть люфт был, ну, все сделали, там стука нету. В общем, домой приеду, буду разбираться.
Ай, велосипедист хулиган. По обочине. О. Держи обочину, велосипедист. Я на ленту еду. Завтра у меня там недалеко дружелюбный, загрузка. Время 5 часов. Дела вроде сделал я. Я так думаю, либо задним колесом восьмерка, ну или хана какому-то колесу, либо диск. Что-то остается. Но если, к примеру, у меня было такое, что на красной машинке, когда зашумел редуктор, я домой приехал, приподнял машину, там такой шум стоял. Вот. Подшипники, ну, я показывал, когда разобрали редуктор, прям на подшипниках это была выработка хорошая. А здесь все новое. Собрали мне 27-29 тысяч я всего проехал. Вот. Чуть-чуть люфт был, они убрали, все сделали. Мы машину как подняли, никакого стука, вообще ничего нету, шума нету от редуктора вообще. Ну, на колеса обратили внимание, колеса вот с правой стороны какие-то чуть-чуть подозрительные. В общем, домой приеду, покажу вам. Ну, найти причину надо, по-любому найти надо. Но мне кажется, что с колесами, с дисками. Сейчас поеду, отдохну. А мне сиденье сделали все, как мне надо, четко. Я буду отдыхать теперь. Заходи, заходи. О, как красота! Деревья какие красивые. Ветер дует, и вот кажется, что на них это цветочки, а на самом деле листочки просто перевернулись в другую сторону. Загорают листочки. А тут пробка. Так, въезд в Краснодар. Лента. Приветствую. Считай, что я дома. К коллегам приехал. Доброе солнечное утро, Краснодарское. Сегодня наконец-то домой приеду я. Дружелюбный. Поеду загрузиться. И буду выезжать. Вот здесь будет загрузка, вот этот склад. Так, по-моему, я здесь уже грузился же. Ну да, я грузился в него. Я говорю еще раз здравствуйте. Он говорит, о, вы же уже были здесь. Боковая загрузка. Честно говоря, я верхнюю загрузку больше люблю. Ну, боковая тоже как бы нормально. Только движений побольше. Такие движения приходится делать для боковой загрузки. Так, раз. Раз. Вот это сюда заправляю вот так. Если не заправлять, к примеру, она вот так торчит. И от ветра вот здесь вот так вот трет, потом следы остается. Ну такое, да, так себе дело. Потом некрасиво это все. Все хорошо катается, все четко. Можно и спереди назад, можно и сзади вперед.
Кто тяжелее, да? Да. А ты это, хочешь куда его? Да я хочу сюда. Ящик то не очень-то и легкий. Рохлый не получается. Хочу его сюда вот. Потом за ним станок, чтоб стал. Ящики вот такие сюда загрузили. Этот сюда. Станок. О, еще бочку загрузили. Закрепил ремнями. Ехать недалеко, но все равно. Поехал я. Надо сегодня выгрузить в изобильный. Такая загрузка мне нравится. Сегодня загрузил, сегодня выгрузил. И домой. Там столовая есть. Если место будет, остановлюсь. В принципе, можно покушать. Место нашел. Пойду позавтракаю. Тут столовая вон. А вот мой завтрак. Кашу, кекс, чай. О, вкусно, вкусно. Вообще нормально. Хороший завтрак получился. А вот и дождик пошел. Салам те Дурсуатин, дагестанцы. Я остановился. Давай, давай. Не ожидал. Кого тебя не ожидал увидеть? Братишка поехал, Ильяс. Остановился здесь. Думаю, уже обед, ну, кушать времени нету, там они тоже ждут меня. Думаю, пирожок что-нибудь взять. Остановился, говорит, ты что здесь делаешь? Я говорю, ты что здесь делаешь? Вот такая встреча. Алейкум салам. Изобильный заехал. Улица Даватора 1 не надо. По-моему, я уже там выгружался, если не ошибаюсь. Сейчас на светофоре стояли, вот пятнашка впереди стояла, я за ним. Все машины проехали, и едет КамАЗ. Поворотник включенный налево. Ну, я смотрю на скорость КамАЗа и сразу думаю, что он не собирается поворачивать налево. Видимо, поворотник забыл просто выключить. А пятнашка чуть не поехал. Если бы он поехал бы, КамАЗ бы его просто снес бы. А все из-за того, что КамАЗ забыл выключить поворотник. Он не поспешил, ну, если бы произошла бы так, да, было бы все печально. Поэтому следите за своими поворотниками. Выключайте их, если вы не поворачиваете. Они предназначены для маневра. Завод большой. Вот так, это первые ворота получается. Третьи ворота сказали мне.
Объехать третьи ворота. А, вот вторые. Может, вторые заехать? Да не, давай на третий. Кирпич знак висит. А, вот третий. А что здесь третий? Не, надо назад. Назад возвращаюсь. Они мне говорят, охранник с вами поедет. Я говорю, у меня нету места для охранника. Как он здесь поедет? Сядет туда, где я сплю, что ли? Зачем мне это надо? Объясните мне и поеду. Третьей серии ворота. Здесь только одни ворота серии. Больше здесь ворот тоже не вижу. Я не хочу, чтобы здесь в обуви кто-то лазил. Этого еще не хватало. Сейчас буду спрашивать у охранника. Осмотр, говорит, машины сделаем. Потом скажу, куда ехать. Тут по территории можно заблудиться. Туда направо, сюда направо. Приехал я, тут народу много. Такие места, когда приезжаю, сразу начинают на «Газель» смотреть, спрашивают там, ой, в салон заглядывают, там, что там у тебя внутри. Им всегда интересно посмотреть. А мне интересно показать. Так, пойду я бок открывать. О, кара едет. Разгрузили, все свое забрали. Ага, ребята уступают. Вот, спасибо большое. Все, до свидания вам. До следующих встреч на разгрузке. Михайловск. Переезды, пробка там, что там у вас? Закрыто, что ли? Или как обычно здесь? Проезжай. Я на мойку хочу. Машину хочу помыть. Поэтому придется чуть пробки здесь постоять. Мойка меня ждет. Никого нету. Сейчас помоем тебя хорошенько. А дождик, наверное, тоже пойдет. Но все равно надо помыть ее. Опа, все. Только заехал, вот подписчики подъехали. Вот щетку взял, помыть хочу машину. Да, походу щетка не в настроении. Что-то какая-то у него прическа вообще. Да, посередине, наверное, будет грязь оставлять, стопудово. Ладно. Что есть, тому и рады. Ветер такой дует. Я чувствую, что сейчас голову тоже я помою. Когда-нибудь мыли голову пеной. Сейчас помою. Вот, Саня подъехал. Подписчик. Машина чистая. Можно ехать домой. Кошелек пустой, уходи отсюда. Из рейса приехал, кошелек пустой. Потому что все по безналу. О, дождик еще моет мою машину. Походу плохо я помыл, наверное. Да, мывает.
По полям еду домой. Ну вот я и дома, ребят. Всем желаю, чтобы вы домой возвращались всегда довольнее и счастливее. Дочка бежит. Дочка бежит. Привет. Как дела? Что ты хочешь? Салам кинуть? Алейкум салам. Заходи домой, сейчас буду заезжать. Заходи домой, я буду заезжать. Здесь мороженое взял. Будете вы? С радостью. Хочу жвачки. Жвачки, ты же любишь жвачки, я тебе жвачки взял. Что, ты гулять пойдешь? Да. Подписчикам салам будешь передавать? Салам салам, братухи. О, уже зубы уже до половины выросли у тебя. Не трогай грязные руки у тебя. Пошла. Ну да и погуляй, потом придешь. Молодец, машина. Рейс закончился. Все хорошо.